вызов, напишите, пожалуйста. Наш кот инопланетянин. На папин день рождения собралось много гостей. Тети с мужьями, дяди с женами, мамины и папины сослуживцы. Они пили, ели и громко разговаривали. И вдруг папа сказал: «Внимание, маленький сюрприз, загадка природы». Он погасил свет и включил магнитофон. Из магнитофона послышалось сонное сопение и храп. Папа зажег свет и с таинственной улыбкой спросил: «Ну, что это было? Кто храпел?» Гости смотрели то на папу, то на маму и смущенно пожимали плечами. «Ни за что не догадаетесь», – торжествующе заявил папа и выбежал из комнаты. Вернулся он с котом Лукьяном на руках. «Вот», – сказал папа, – «это кот храпел, а я его на магнитофон записал». Но тут все, конечно, начали смеяться, потом захохотали, а я ушел на кухню. Там на подоконнике сидел кот Лукьян, и в глазах у него были слезы. Я сел рядом с ним. «Не расстраивайся», — сказал я. «Ты еще не знаешь, как храпят папа с мамой. Вот мы их запишем на магнитофон и прокрутим кому надо.